Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры и долгие стримы. И сегодня вы узнаете о смартфоне с довольно мощным процессором, AMOLED-экраном, ярким и приятным. Представители этого бренда суммарно, если взять все бренды, которые принадлежат данному концерну, фактически занимают третье место в России, об этом я даже 2 раза вам скажу. И этот смартфон, флагманская модель данного бренда, будет максимально доступен. Но узнать о нем подробно вы можете сейчас. Смотрим. Распаковка. Поставляется данная модель в интересно оформленной упаковке. На ней есть краткие характеристики и название модели. Выглядит она презентабельно. Пакинг отличный, все упаковано максимально надежно. Особенно круто выглядит черная внутренняя часть упаковки с красными надписями. В комплекте мы имеем кабель для зарядки с USB-A на Type-C, проводные белые наушники форм-фактора вкладыша со штекером Type-C, за что отдельный плюс. Далее есть пластиковый матовый чехол хорошего качества, сам смартфон с наклеенной защитной пленкой и ключ для извлечения прорезиненного слота под 2 нано-сим-карты. Блока питания, к сожалению, в комплекте нет. Весит смартфон всего 180 граммов, а габариты его 167 на 75 на 7,9 мм без блока камер. Вместе с ним 10,3 мм. Про розыгрыши моря читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 8 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Помимо этого еще Honor Magic 5 Ultimate смартфон разыгрывается. Условия в описании. Подписывайтесь с колоколом, перейдем же к смартфону. Полетели. Начнем с того, что компания itel входит в холдинг Transsion, в котором также находятся бренды Tecno и Infinix. itel позиционирует смартфон S23 Plus как флагманскую модель. Приобрести данный девайс можно в 2 вариантах расцветки, это синий и голубой. Дизайн устройства лично мне понравился, выглядит он стильно. Тыльная часть матовая, а блок камер имеет глянцевое покрытие. Рама, как и тыльная часть, выполнена из пластика. Сборка, как и качество материалов, хорошая. Официально заявленной защиты от влаги нет. Грани закругленные, смартфон легкий и тонкий, в руке S23 Plus лежит комфортно. Использовать одной рукой его можно, но не всегда комфортно. На корпусе расположена кнопка питания, качели регулировки громкости, USB Type-C версии 2.0, микрофоны и динамики. Звучание в данной модели моно, но хорошо, что есть технология DTS с 5 предустановками звучания, даже 5-полосный кастомный эквалайзер. Bluetooth кодеков на борту достаточно, вибромотор со средней по качеству вибрацией в наличии. Мини-джека, как и ИК-порта, не завезли, но напоминаю, что в комплекте есть проводные наушники со штекером Type-C. Редко такое встретишь. Смартфон оснащен изогнутым AMOLED-экраном на 6,78 дюйма с разрешением 2400 на 1080 пикселей Full HD+. Экран покрыт стеклом Corning Gorilla Glass 5 серии, подбородок практически незаметный, рамки минимальные и вырез под фронтальную камеру не громадный. Ко всему он не каплевидный, и в системе есть функция Dynamic Bar для отображения различной информации, анимации рядом с вырезом под фронтальную камеру. Плотность пикселей 388 ppi, экран выдает 700 люкс на 100% яркости для повседневного использования достаточно. Автоматический подбор яркости работает корректно, частота обновления экрана максимум 60 Гц, тач на 240 Гц. В тесте на частоту дискретизации касания экран показал средний результат. Имеется функция Ultra Touch для настройки скорости пролистывания и скорости анимации. Ко всему в настройках можно обнаружить полезные функции, такие как режим в кармане, режим чтения, персонализация интерфейса, Always on Display, но не полноценный детский режим и многое другое. Шим выше 20% не поднимается, глаза от экрана лично у меня во время использования не уставали. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, которые расположили под экраном в нижней части, распознавания лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает корректно, промахи встречаются очень редко. Зарегистрировать один и тот же отпечаток пальца несколько раз можно, но будет всплывать уведомление о том, что данный отпечаток пальца уже зарегистрирован. Максимум можно завести 5 отпечатков. Распознавание лица срабатывает шустро даже под небольшим углом, внести биометрические данные можно только одного лица. Летим дальше. Процессор Unisoc Tiger T616 с техпроцессом 12 нанометров с 8 ядрами и максимальной частотой 2 ГГц. Графический процессор ARM Mali G52MC1. Интерфейс на базе Android 13 версии. Интерфейс, учитывая железо, работает хорошо. Оперативная память LPDDR4X на 8 ГБ, виртуальное расширение OZU на борту до
до 8 гигабайт сверху уже имеющихся. Внутренняя память типа UFS 2.0 на 256 гигабайт. Имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, 4G сетей и ниже. 5G смартфон не оснащен, для 4G сетей 7 и 20 бенда нет, но связь смартфон в большом городе ловит отлично. Датчик приближения работает без нареканий, Bluetooth чип установлен в версии 5.0. NFC модуль на борту. Далее емкость аккумулятора 5000 мАч, в PC-марке смартфон выдал 7 часов 58 минут, а Work Performance 8012 баллов. Полный цикл зарядки S23 Plus от адаптера питания на 18 Вт составляет 2 часа 45 минут. Беспроводной зарядки нет. Съедает за час просмотра видео на YouTube на максимальной яркости по Wi-Fi 7%. В играх за час в среднем уходит 20% зарядов, таких как Asphalt 9 и PUBG Mobile. Смартфон не перегревается, яркость не сбрасывает, что хорошо, ко всему производительности в целом хватает для подобных игр. Или более легких. Для игр предоставили игровой режим, в котором можно включить напоминание о вреде для здоровья, включить вспомогательную панель в играх и не только. Перейдем же к тестам. Тротлинг-тест смартфон прошел стабильно. 161 гипс минимально, максимально 168 гипсов и в среднем 165 гипсов на 100 потоках при 30 минутах. В Geekbench 6 в сингл-коре 443, в мультикоре 1573, 3D Mark показал Wildlife 479, Wildlife Extreme 132, Wildlife Stress Test 483, Wildlife Extreme Stress Test 133, Slingshot Extreme 1094 и Slingshot 1641. Bantutu S23 в тесте на стабильность выдал 303 тысячи попугаев. Перейдем же к камерам. Основной блок камер с тыльной части состоит из основного AI-сенсора на 50 мегапикселей, дополнительного сенсора и LED-вспышки. Запись видео доступна с основного сенсора в максимальном разрешении 1080p 30 fps. Ко всему он имеет неплохую цифровую стабилизацию, как, к слову, и фронтальный сенсор. Фронтальный сенсор на 32 мегапикселя в максимальном разрешении для видеосъемки 1080p 30 fps. Удобно, что в верхней части экрана спрятали LED-вспышку для более качественной фотосъемки и видеосъемки в локациях с плохим освещением. В стоке на смартфоне имеется достаточное количество различных режимов и вспомогательных функций. Есть цифровой зум 10x, бьюти режим, портретный режим, ночной режим, Pro режим, панорама, таймлапс, AR режим, фотофильтры и не только. Первый пример видеосъемки с основного сенсора на улице в движении. Стабилизация отрабатывает хорошо, со светом сенсор справляется достойно. Цветопередача приближена к реальности, но некоторые цвета выглядят более насыщенными, чем на самом деле. Второй пример видеосъемки также с основного сенсора на улице. Тест проверки автофокусировки. При смене фокуса с ближнего объекта на общий план автофокус срабатывает плавно, но иногда встречаются легкие подергивания. Третий пример видеосъемки с основного сенсора в неподвижном состоянии, думаю, комментировать ничего не стоит, так как в подобном сценарии использования камера себя однозначно хорошо показала. Последний, четвертый пример фронтальной камеры общего плана на улице. Фронтальный сенсор практически так же хорош, как и основной сенсор. Примеры фотографий вы сейчас увидите. Плюсы. Я бы выделил стильный дизайн, отличную эргономику смартфона, AMOLED-экран с хорошей яркостью, удобную операционную систему и время автономной работы, которого хватит большинству пользователей. Смартфоны с подобным изогнутым экраном стоят обычно гораздо дороже. Бренд этот уже с именем и выпускает смартфоны очень даже давно. Рекомендую посмотреть его в магазине. Огромное спасибо за просмотр. Добра и удачи вам, дорогие друзья.